Глава Ингушетии Юнусбек Евкуров провел рабочую встречу с председателем правительства республики Зелимханом Евлоевым, на которой премьер-министр доложил о ходе реализации национальных проектов в регионе. Как сообщил Зелимхан Евлоев, по распоряжению главы Ингушетии образована межведомственная комиссия по общей координации реализации национальных и федеральных проектов, а также созданы внутриведомственные рабочие группы. Для более эффективной работы на местах, по его словам, в администрациях муниципальных районов и городских округах республики назначены ответственные должностные лица по взаимодействию с министерствами и ведомствами региона. Как отметил председатель правительства, объем финансовых средств из федерального бюджета, предусмотренных для республики на реализацию первой трехлетки указа, составляет 17 миллиардов 865 миллионов 650 тысяч рублей. В то же время Евлоев добавил, что необходимый объем средств, предусмотренный из республиканского бюджета, составляет 551 миллион 274 тысячи рублей. Объем внебюджетных средств – 3 миллиарда 889 миллионов 210 тысяч рублей. Юнусбек Евкуров дал поручение подключить к контролю за исполнением нацпроектов экономический совет при главе Ингушетии и общественные организации. В той схеме, которая вот у вас есть, вот здесь у нас мы определяем ответственное должностное лицо за национальный проект, ну и здесь же опять-таки ответственное лицо за реализацию нашего регионального проекта. Значит, у нас ответственными лицами является это руководитель органов власти, значит, и также мы определили в ранге заместителя министра по каждому проекту ответственного, так как некоторые министерства ведомств у нас курируют несколько наших региональных проектов. Из 67 федеральных проектов, которые предназначены для исполнения 12 национальных проектов, у нас в республике сформированы 46 проектов. Все 46 проектов у нас мы реализуем тесное взаимодействие с проектным федеральным комитетом. Значит, сегодня утром на совещании министры, ответственные за реализацию этих проектов, докладывали о заключении соглашений с главными распределителями бюджетных средств. Сам проектный комитет, который сопровождает, который сразу создан для того, чтобы сопровождать все наши проекты в рамках указа президента. Надо еще раз проверить, провести аттестацию, пересмотреть, подключить так, чтобы этот комитет работал более чем предвзято и принципиально. И плюс я просил бы тоже включить сюда, здесь нигде не проходит, как куратор проектов, экономический совет при главе республики. Поэтому включите сюда экономический совет при главе республики. Он должен быть. Почему? Потому что он сопровождает эти проекты. Тоже обратите внимание. И на ряд направлений, где мы видим по кураторству, можно было бы еще включить в том числе и руководители общественных советов при министерстве ведомств, не во всех направлениях. Например, тоже здравоохранение, образование, там можно было бы включить и как кураторами дополнительные руководители общественных советов, как общественные, чтобы они присутствовали. Тоже обратить внимание. Хорошо? Хорошо. Ну, дополнительно в рамках тех задач, которые сейчас стоят у нас, наиболее такие наболевшие, я сегодня буду с министром финансов встречаться, об этом буду говорить, тоже задача стоит, взять наличный контроль. Первое – это погашение задолженности по ЕДК перед нуждающимся. Ну и, конечно, сейчас в ближайшее время этого не допустить. Но уже сейчас работать на опережение, чтобы к концу года у нас такие проблемы не возникали. Они могут возникнуть, если мы не добьемся субсидирования именно в этом направлении через федеральный бюджет. Почему? Потому что мы по понятным причинам не сможем накопить те средства, которые могут быть выплачены по ЕДК. Это одно. Вторая тема, что нужно личный контроль держать, это пособие на ребенка. Тоже посмотрите, чтобы родители могли своевременно получать эти пособия. Дальше. Мы уже с вами говорили, после соглашения, подписания закона о границе, принятия закона по приграничным территориям. Сроки мы там уже определяли, ставили.
Поэтому я просил бы в кратчайшие сроки мне представить схему одного из населенных пунктов. Это может быть емкостью населенный пункт в пределах там 40-60 домов, как говорили мы по ДТ. И схема должна быть расписана. И дальше разложить по направлению. Ту часть, которую население сами делает, которому мы выделяем землю, это строительство домов и так далее. И ту часть, где мы должны делать инфраструктуру. Это дорога, это свет, это газ, это вода, это социальные объекты. В таких небольших населенных пунктах и школы, и детский сад должны быть под одной крышей. И даже в одном месте и школа, детский сад, небольшой дом культуры, небольшой ФАП, небольшое помещение под еще какие-то там услуги. Поэтому посмотрите, изучите вот эту схему новых территорий, новых населенных пунктов, мне нарисуйте, и в ближайшее время это все представьте, что мы изучили. На что еще обратил бы внимание, запишите у себя и ярко выраженно проведите такую черту. Строительство объектов не только за счет федерального бюджета, как мы любим постоянно ссылаться, за счет своих собственных средств. То есть мы вышли уже давно на тот уровень, когда можем в год по несколько объектов строить за счет своих собственных средств. И за счет небюджетных источников. Не все жители знают, что та же школа в Алкуне, та же дорога окружная до Джейраха и многое другое строится в том числе из небюджетных источников, из сэкономленных средств.